Вот это вот, между прочим, чтобы вы понимали, чайнички. Смотрите, несколько штук. Это котлы варочные. И нагревают чай. И здесь ходят, делают блины. И, не знаю, платно бесплатно, но главное, что видел блины, можно согреться, зайти в огромное здание двухэтажное. И вот здесь можно отдохнуть и согреться. Вот так вот. И чайнички, конечно, потрясают. Это такие не видео огромные. Литров, наверное, так под 1000, как бы, если не 2.